Всем привет! Вы на канале PsyLife, и сегодняшняя тема видео «Меланхолик это». Я расскажу вам, кто он такой и какими признаками обладает. Начну с того, что человек с типом темперамента меланхолик является наиболее слабым из всех существующих типов темперамента. Но что скрывается за этим словом «слабый»? Как это проявляется в жизни? И так ли это плохо? Итак, поехали. Деятельность. В любой работе меланхолик пытается достичь идеала, абсолютно все отшлифовать, что придраться даже не к чему. И неважно, это главное или второстепенное действие. Он очень требователен к другим людям, не меньше, чем к себе. Считает, что хорошим руководителем не может быть человек с незачищенным пиджаком или грязными ботинками, что уж там говорить о волосах или манерах. А про ошибки я вообще молчу. У него свое восприятие мира. Все, что не идеально, является ужасным и сходится к трагедии, маленькой или большой. Из-за своего перфекционизма быстро устает, но оно и логично. Только представьте, когда всем задают домашнее задание сделать упражнение, то сангвиник сделает первую часть задания и, может быть, вторую не факт, флегматик сделает первую и вторую, а меланхолик сделает все задания безукоризненно, которые указаны в упражнении. Он не позволит себе забить хоть на одно из них. И по итогу выполненных домашних заданий по 5 предметам сангвиник пойдет гулять, флегматик сядет играть в стратегию на компьютере, а меланхолик с вероятностью в 99% мало того, что закончит позже всех, так еще единственной мыслью в его голове будет «Лягу-ка я спать, я так устал, как еще у других остаются силы, но погулять». Он даже не задумывается, что другие отчасти филонят, экономя при этом время и не придают этому большого значения. Поэтому меланхолику рекомендуется чаще делать перерывы на отдых, дабы не истощать свой организм. И считается, что именно в это время муза посещает светлую голову меланхолика. У него появляются инсайты. Новые идеи так и кружатся вокруг него. Нужно только руку протянуть. Активность. Вы не увидите меланхолика, занимающего высокую должность. Ему это не по нраву. Он любит браться за одно дело, но делать его так, что не подкопаешься. В компании людей вычислить его несложно. Он никогда не будет в центре внимания. Говорить с большим количеством людей – нет. Скорее он будет что-то наподобие человека в тени, такой себе тихий лидер или серый кардинал. Меланхолик даже в компании чувствует себя белой вороной. И скорее никому не будет противиться, даже если ему чья-то озвученная затея не нравится. Он сам себе на уме. Скорость. Прежде чем заняться каким-либо делом, человек-меланхолик обязательно сядет и все тщательно обдумает. Проанализирует каждую деталь своего плана. Он успеет вспомнить теорию вероятности и вычислить по формулам, насколько его план может быть провальным в первую очередь. И только в самом конце займется вычислением, каковы же его шансы на успех. Особой скорости от него ждать не приходится. Меланхолик отличный работник, но его лучше не отвлекать, если вы хотите увидеть реальный результат его возможностей. Если же его подгонять или говорить, что это надо было сделать еще вчера, он не только будет делать очень медленно свою работу, но и может вовсе опустить руки. Быстро переключаться с одного действия на другое – это явно не про него. Эмоции. Человек-меланхолик, уже начиная со школы, особо чувствителен к настроению других людей. Если над ним пошутить в присутствии всего класса, он обидится, но в драку не полезет. Когда хвалят, у него появляется тонус сделать больше, лучше. Он первый претендент на отличника с золотой медалью по окончании школы. Но если же учитель позволит себе его оскорбить или унизить, сам того не замечая, то меланхолик вероятнее всего перестанет учить этот предмет и скатится до двоечника. Он настолько раним, что и простить ему других достаточно сложно, а то и практически невозможно. Он вроде и понимает, что все люди разные, возможно, человек не хотел такого последствия для него, но злопамятность его не покидает. Восстановить благоприятные отношения с таким учеником достаточно сложно, но это возможно. А к огромному сожалению, учителя редко пытаются это сделать. Впоследствии меланхолик с опаской будет отвечать короткими фразами и, скорее всего, до конца своей жизни не забудет такого обидчика.
того момента, как обидчик сделал свое дело, для меланхолика эта персона не существует, и более того, для него он не является человеком. А сталкивается с обидчиками он довольно-таки часто. Почему? Да потому что он не имеет яркой мимики, движения у него достаточно плавные, замедленные, зачастую отвечает тихо, что практически не слышно. А так как еще и сдачу не дает, то окружение начинает считать, что его можно пинать, когда им вздумается, и заниматься жестким буллингом. Переживает он практически по любому поводу. Не та оценка в школе, сложный отчет за месяц или же подготовка презентации. Все это только вводит меланхолика в состояние длительной тревожности. Ему вечно кажется, что все очень сложно, ему не хватит времени, сил, знаний, да и вообще ничего не получится. Абсолютно все приведет к провалу. Этот фактор можно отнести как к отрицательному, так и к положительному. Почему? Потому что благодаря меланхолику у руководства есть такой маленький подсказчик, на что нужно обратить внимание и где может быть пробоина. Найти способ, как ее залатать, чтобы корабль не потонул. Именно его опасения помогают руководителю учитывать все факторы отрицательных моментов и вовремя с ними справиться, а может немного изменить первоначальный курс. Кстати, причиной тщательного анализа всех его жизненных событий является знание о том, что он очень долго оправляется после стресса, поэтому пытается найти всевозможные варианты провала и не попасть в западню. Именно его некий страх делает из него практически идеального сотрудника в монотонной работе. Там, где сангвиник не особо справится, или он бросит, потому как ему надоест, меланхолик окажется королем горы, и лучше него просто не найти для этой работы. Общение. Среди большого скопления народа меланхолик чувствует себя дискомфортно. Ему не нравится, когда много шума вокруг, где музыка перебивает даже его собственные мысли. Он не любитель общаться с толпой разнообразных людей. Во-первых, он просто не успевает следить за ходом чужих мыслей, а ему нужно же тщательно все анализировать. Во-вторых, ему приходится тратить слишком много сил, и, соответственно, он устает очень быстро. Поэтому зачастую меланхолик выбирает в свое окружение не более 3 человек, с которыми ему будет интересно и комфортно. Он не выберет своих друзья-сангвиника, так как просто не будет успевать за ходом его мыслей. Да и друзей меланхолик выбирает исходя из множества факторов, одними из которых является надежность, верность. Он очень искренен со своими друзьями, проявляет заботу, умеет выслушать и дает такие очень дельные советы благодаря своему тщательному анализу. В основном его круг друзей состоит из таких же, как и он, требовательных меланхоликов или же флегматиков, которые умеют его вытащить из любимого состояния самопоедания. Что же касательно любовных отношений, он предан своей паре на все 99,9. Это человек, который ни за что с легкостью не променяет своего человека на мимолетную ночь или же случайную заинтересованность. Ему больше по душе стабильность и огромная самоотдача. Он, конечно, очень ревнив и бывает слишком подозрителен, но особого конфликта не проявит. Это ему не свойственно. Он скорее длительное время будет мучить свою пару молчанием, что будет хуже любого эмоционального скандала. Меланхолик относится к семье, своей паре и в дальнейшем к детям как к своему чему-то сокровенному, секретному. И не любит, когда к этому люди суют свой длинный нос. Он обходителен, и нередко можно заметить, что семейные традиции являются неотъемлемой частью его жизни. Подружившись с меланхоликом, можно увидеть, насколько он гостеприимен. Фраза «чувствуй себя как дома» для него является высшей степенью доверия к приглашенному. Он с радостью покажет вам семейные альбомы, за каждой из которых лежит своя история и его теплое отношение к прошлому. В основном там находятся родственники и очень близкие друзья. Попасть в его альбом можно только при условии, что вы являетесь для него кем-то очень значимым. В противном случае надеяться на то, что вы окажетесь там только из-за того, что вместе учились, будет достаточно опрометчиво. Отдых. Отдых – это то, к чему лучше не прикасаться посторонним людям. Меланхолик предпочитает побыть наедине с самим собой. Почитать книгу, починить старый компьютер, микроволновку или написать собственное произведение. Вот это любимое развлечение меланхоликов. Он может написать программу или тестировать новые приложения, и это ему будет придавать смысл жизни. Особенно если по итогу он сможет прочитать лестные отзывы о своем творении.
Есть еще один вариант проведения отдыха – это просмотр фильма со своей парой дома. Никакого кинотеатра. Он скорее сам пойдет, приготовит попкорн и сходит за напитками в магазин, а потом будет наслаждаться своим отдыхом. Даже праздники он любит отмечать в кругу своей семьи. Ему нравятся шашлыки, но куда-то ехать, собираться и надеяться, что не будет дождя, для него это настоящая пытка. Потому как именно перед сном его посещают все возможные беды, именно на завтрашний запланированный день, а если еще и что-то пойдет не по плану, это станет мировой проблемой. Из игр он выбирает бильярд, достаточно сосредоточенная игра, шахматы, где очень много можно продумывать ходов, и онлайн-стратегии, где долго, но уверенно он сможет строить свою цивилизацию. С вами был канал PsyLife. Пишите в комментариях, что вам было полезно из этого видео, ставьте лайк и подписывайтесь на канал. До скорой встречи, пока-пока!